Хаускипинг, да, или заклеивание рта лейкопластырем, скотчем. Сейчас очень модная тенденция у родителей. Почему-то они считают, что если ребенок ночью спит с открытым ртом, то ему нужно закрыть рот, и все проблемы уйдут. Но на самом деле это не так, и даже очень опасная практика. Когда мы заклеиваем рот такому ребенку, мы ограничиваем доступ кислорода к его телу. Тем самым развивается жизнеугрожающее состояние. Чаще всего, почему дети открывают рот во время сна? Это проблемы с носовым дыханием. Соответственно, там могут быть аденоиды, могут быть какие-то хронические либо аллергические воспалительные процессы. И здесь нужно разбираться с самой причиной данной ситуации, а не просто пытаться заклеить ему рот скотчем и надеяться, что он будет дышать носом.